Так, Volvo, FH-ка. 2 дня назад была у нас на замене рокеров. Вот. Приехала со скрипом из подклапанной крышки. Вот как скрипит, сейчас я это все вам покажу. Вставлю. Будем разбираться, смотреть, что да как там произошло. Танец лебедей. Лебедей. Да, давай запускай. Как будто где-то спереди. Лошадь нас! Тут вот, да, спереди? Ну, груз, Тут глухо. Тут груз слышится вот как где-то здесь, спереди. Я поэтому не подумал, что это сначала ремни. Но это не ремни. Да-да-да. Давай пробуем, ага. Новый, оригинальный. А где старая? На регулировку надо перекрутить и все дела. Не, ну сам факт, что, блядь, это новая, оригинальная же, блядь, запчасть-то. И она стоит... Ладно бы какой-нибудь подъебон был, блядь. И не 500 рублей она стоит. И даже не 5000. 15? 16 вроде, да? Ну, 16, неважно. Новый, оригинальный, блядь. А да, это как мне туда масочка? Так там уж попадала масличка, знаешь сколько, блядь? Это специального как... Не прокатило? О, прокатило. Все, починили. Ага, смазку выбиты, нахуй. И до свидания. И опять до свидания. Чудо! Ты сделал Она сейчас чудо. мягко заработала, вообще четко. Там же... Я, блядь, я целую эту вылил. Куда тебе еще больше? Саня, она ржавая просто. Смотри, что. Ну, новая, оригинальная и ржавая еще. Ну, видишь, что. Была как смазка выпадает. Конкретная. Просто Ржавчина? Просто затекает и все. Ну, масляный туман же там все равно под крышкой. Ну зачем она затекает туда? Там же с этих бьют в бок струи. Колечко целое там.
И там тоже ржавчина, ее надо чем-то почистить. ВДшки напоели. Чудо. Не то слово. А что, шестой тоже так же будем снимать? Там нету системы. Нет, ну ее надо сейчас просто Шестой будет проблемно снимать. Выше в шестере надо, они все развалятся нахуй в пизду. Ну смотри, какая ржавчина. Я вижу. А там что? Ладно, Да сейчас нет, это там все толкатель. вымоем и смажем нормальным маслом. Таня, ее вытащить можно так, не снимая. Да. Ну, А. Вот смотри, как поднялась. Все, ее прямо снять можно и все. А ее пошевели, кстати, лежит. она не шевелится. Тут и не было свиста. А, всё. Не, так она что снимается, она на резинке. Не, просто открыть, посмотри, что там творится. Нет, здесь все хорошо. Ну, видишь, здесь чисто. И этот сухой, и это... Один, значит, оригинально не оригинальный был. Не очень оригинально. Да, не до конца оригинальный. Вот он, Ну что, давай продуем. Пойдем помоем, да и все. Ну, масло туда капнем, да, будем собирать. Он же новый. Каково? Констанция. Держит как этот. Этот дома, тот дома, блядь, сам загрузки нахуй ищет, блядь. Тик-тик-тик. Все. Она сейчас лишнего выдавит. Все, видишь? Лишнего она выдавилась. Все. Сейчас пошевели. Вик, нет? Нет. Все, огонь. Все, она. Что викать? Все, евро. Ставим? Да, все. Ну, в общем, ролики все установлены. Вот он наш опять новый, свежеотмытый. Сейчас наставим пластин и все, будем пробовать запускаться. Санек, а скрипа нет? Дед, что делать? Мы его проебали. Ты нас наебал. Ничего не скрипит. Блять, вот ремень не вижу, я там, блядь, посадил я на место, нет? Эту хуйню поди Вроде на месте. Клапан поменял. Да. Все сделал. Ай. Вот. Так, теперь за 2 дня 2 оригинальных рокера. 2 дня назад только мы меняли здесь рокера, и у нас снова скрип из-под клапана крышки. Так, в общем, парни, что у нас получается? Вот даже оригинальные запчасти бывают вот с такими вот нюансами. То есть вот один был нормальный, а второй вот почему-то внутри была ржавчина. Но тут не знаю, что ли мы не досмотрели, то ли другой чей-то косяк. То, что они вот оригинальные запчасти в вакуумной упаковке, по идее, приходят. И вот такой нюанс. Первый раз я так столкнулся. Теперь, конечно, я буду внимательнее, буду все это проверять. Вот. Ну, даже так бывает, что вот оригинальные запчасти вот так вот бывает, что подковыривают. Вот на 6-м, где меняли, там ничего, а вот на 2-м вот появился вот такой стук. В общем, все, всем спасибо за внимание. Комментируйте, подписывайтесь. Всем пока. I'll be back. Я вернусь.